Всем привет! В ремонте жесткий диск с проблемой не определяется в биосе. Выключаем ноутбук и достаем жесткий диск. Подключаем обычный карман для жесткого диска. Подключаем питание. Коннекте мы ждем, мне пришлось ждать около 30 минут. Запускаем программу низкого уровня форматирования и выбираем наш диск. Не забываем ставить галочку «Быстрая очистка MBR». Как видите, программа зависла на этом месте. Здесь и кроется проблема MBR. Все, программа закончила свою работу. Проверяем, что же у нас получилось. жесткий диск снова стал определяться. Все элементарно и просто. Ставим лайк.